Здравствуйте, сегодня с вами Алексмен. У нас сегодня 16 декабря 2017 год. У нас сегодня суббота. Мы сегодня будем делать интересную рубрику. Не рубрика, а установка двери на коробку деревянную. Тут да, что-то лак еще местами, похоже, не высох. Но ничего, нам надо уже как бы устанавливать все это дело. Мы тут недавно, вот, как помните, был видеоролик, как вот полачить такую вот деревянную коробочку специально для холодильника уличного вон того. Мне еще М150 никак не мог привести, чтобы вот заштукатурить. У нас такая дверь есть, уже почти подсохла. Так. Все видим, прямо отшкурено. Вот, отшкурено, полачено. Я просто уже устал ждать время какое-то, да? Нам надо уже вот эту дверь установить. Вот она вторая тоже есть, тоже полачена. Я ее даже ночью лачил, чтобы у нас потом все было отличненько. Здесь все у нас полачно. Лак в принципе не липнет. Это самое главное. Так. Сейчас мы найдем маленькие плашечки. Так, они у нас и называются не плашечки, а маленькие железки. Вот такие уголочки есть. Вот у нас. Мы будем что делать? Мы будем их вставлять, допустим, так. Тут полотно прижимается, здесь у нас должен идти зазорчик. Вот. Примерно так, да? Дальше. Здесь тоже вставляем полотно к петлям, поджимаем. Вот так, да? Здесь вставили. О, здесь даже отлично получается, да? Вот. Расстояние должно быть в принципе одинаково. Так, вот здесь смотрим у нас. Вот так, да? Так, одинаково. Все одинаково, да? Смотрим, чтобы нас вверх более-менее совпадал. Вот, да? Ну, конечно, маленькая щеленка. Просто кривые двери, короче. Здесь зазор получился большой, а это все ерунда. Здесь у нас все заделывается. Все идет ровненько. Что, какие двери есть, такие есть. Что тут делаешь, да? Конечно, можно еще. Не, наверх мы уже не сможем поднять-то. Так останется. Не, надо как-то попробовать еще, да, чуть-чуть. Так оставим. Так. Дальше что мы делаем? Берем карандаш наш. Вот наш карандаш. Берем, помещаем вот здесь карандашком вот так, да? На двери. Ставим стрелки, чтобы нам ничего не перепутать. Так. По этим стрелочкам сейчас мы берем и будем прикручивать саморезы. Ну, это у нас видеороликов будет сегодня очень много, я, конечно, скажу. Так, берем, ставим деревяшку нашу вот так вот, да? Берем, открываем ящик, аккуратненько вот так вот. Так, нам вот эту метку надо перенести
заднюю часть. Вот так примерно, да? Чтобы мы видели, куда нам петли ставить. Вот. Берем, так, дверь у нас так открывается. Вот так у нас ложится. Вот так примерно, да? Вот у нас петля. Снизу нам поднять придется сейчас. Так, где у нас? У нас были еще такие саморезы. Такие беленькие. Так. Ящик тоже временно убираем, чтобы нам ничего не мешало тут. Так, берем, смотрим. Так, где у нас пластинки? А, пластинки. Так, вот пластинки у нас, да? Так, берем сейчас, положим их сюда под низ. Вот так, да? В принципе. Да не. Она же нам помогут. Так. Она карандашком, короче, все это пометить дело. Так, смотрим по нулям. Так. Сейчас мы здесь саморез сначала крутим отдельно, чтобы нам было легче. Крутим. Так. Здесь саморез есть, берем. Так. Саморез также вставляем сейчас в эту дырку нашу. Так, и прикручиваем. Так, все готово, да? Дальше берем тоже так же. Смотрим, чтобы было все идеальненько у нас. Где у нас карандашик? Смотрим. Ага. Петля у нас должна здесь, в принципе, играть, да, сейчас? Чтобы как раз туда-сюда ходила. Так, маленько что-то кривизна есть какая-то. Так. Сейчас весь испачкаюсь. У нас еще лак, кстати, не высох. Вот так, да? В принципе. Так, смотрим. Примерно так, да? Берем, вставляем саморез. Так, закручиваем. И нажимаем. Так, смотрим, как у нас здесь. В принципе, все идет идеально. И берем, дальше прикручиваем. Пока мы сделаем на 2 самореза. А там потом мы сможем переделать это все дело. Так. Одна дверка у нас готова. Идем дальше. Так, у нас есть еще дверка. Так, нам надо сейчас подрисовать наши петельки. Так.
Это у нас примерно ограничение петель будет. Также ложим. Так, где у нас наши деревяшки? Кладем сюда. Кладем сюда. Так, все отлично. Так, также берем в первом месте, поднимаем петлю. Так. Прикручиваем, да, сейчас. Прикрутили. Разберем. Также наживляем. Так, у нас она петля ходит. Берем, переходим на другую часть. Так, смотрим. Здесь у нас, в принципе, все совпадает. Вот это, да? Сейчас прикрутим сначала. А то если мы сейчас не наживем, то у нас все. Так, где у нас еще два? Так, прикрутили. Здесь, конечно же, смотрим, у нас перекос какой-то получается. Не, все отлично. Похоже, сама дверная коробка кривая. Вот здесь вот эта дверь кривая здесь. Все отлично. Дальше. Мы специально оставили зазор, чтобы нам можно было вставить сюда уплотнители. Сейчас вам покажу. Вот дверь у нас все уже в идеальном состоянии. Берем, переворачиваем. Мы видим, выравниваем нашу ответную часть. И вот здесь у нас есть промежутки. Мы сюда будем покупать уплотнитель, чтобы у нас дверь была идеально хорошо и тепловато. Так, дальше смотрим. Мы сюда поставим вот так, да? Надо будет установить по уровню. Это уже будет другой. Сейчас видеоролик у нас чуть позже.
Сюда, похоже, придется покупать специальные ручки, чтобы у нас дверь была идеально ровненько. Ну так примерно у нас будет. Так будет открываться. Вот. Вот так у нас стал уличный холодильник выглядеть. Сейчас мы посмотрим издалека. Да, вот. Тут видим заштукатурено. Вот там еще у нас не заштукатурено. Видим здесь, да? Штукатурка уже все стала. Такая же плотненькая, холодненькая. Считает помещение, полы у нас залиты. Осталось нам выставить по уровню, и все будет отлично. Ну и что, сейчас будем делать второй видеоролик, как установить нашу коробку по лазеру, по уровню, и чтобы все было идеально хорошо. Вот у нас специально вот сделан зазорчик снизу для уплотнителя. Сейчас мы будем все ставить по уровню, все будет у нас показываться. Спасибо, с вами был Алексмен. Это был видеоролик, видеообзор, как установить уличный холодильник, обновление, все такое. В конце подписания донат. Донатьте мне на новый компьютер для обработки видео. Спасибо.